Хандру развеял лёгкий ветер, боль смыла талая вода. Я возродилась на рассвете и стала сильной, господа. Встречаю утро, улыбаясь, хожу счастливой целый день. Пейзажем дивным восхищаюсь, смотрю на небо, голубень. Поля пустые потемнели не за минуту и не вдруг. С березы зяблики взлетели, сидеть на ветках недосуг. Внутри меня весна цветная, я чарами ее дышу. На дождь холодный невзирая, стихи любовные пишу. Плету контрастную кайму, рифмую слоган нужной мысли, доверив тайное письмо, судьбу свою переосмыслив.